Какое животное символизирует силу, мудрость и могущество во многих культурах мира, а также является одним из самых больших и могучих хищников, обитающих на Земле? Ответ в конце. Эти величественные животные, которые являются символом власти и величия, распространены в различных местах планеты и играют ключевую роль в экосистеме. Их сильные мускулистые тела, острые когти и зубы делают их эффективными хищниками, способными справляться с крупными добычами и обеспечивать себе пищу. Ответ. Лев,